Повелитель, я вернулся. Да, ты выполнил мою просьбу. Я сделал все, что вы меня просили. Я уничтожил всех на планете 1КЗ, созвездий Котейки. Ты истребил всех этих мохнатых существ, от которых оставалась шерсть на моей одежде. Они не хотели просто так сдаваться. Они изрыгали шерсть из своих ртов, испражнялись в мои ботинки. Дарт, а что с твоим голосом? Повелитель, помогите мне что-то плохо дышать. Да. А у тебя бронхообструкция, что ли? Не знаешь, как действует при бронхообструкции? Сейчас покажу. Вот, Дартушка, держи. Твое спасательное средство. Ну, чтобы больше я тебя с кошачьими не видел.